Ребята, я вот вышел с инструмента в руках. Вы не думайте, что я вам буду все время музыцировать здесь и выдавать музыкальные фрагменты. Нет. Я все-таки хочу с вами побеседовать прежде всего. И побеседовать на тему событий, которые были 23 года назад, которые закончились 23 года назад, вот, которые принесли нашему народу и нашей в стране немало неприятных воспоминаний эти события связаны с таким азиатским государством как Афганистан в 1979 году в апреле месяце в Афганистане произошла революция то есть группа э -э -э, людей скажем так, прогрессивно настроены. решили феодальное государство перевести сразу в демократическое государство, минуя капитализм и перейти сразу в демократическое государство. Призвался в армию я в ноябре, точнее в октябре 1983 -го года. На три с половиной месяца из меня готовили специалистов а именно пограничника, просто пограничника. Но, как видите, три с половиной месяца готовят специалистов в этой области. Человека, который ходит по последнему рубежу государства. Вот. И только через следующих полгода я попал на территорию Афганистана. Служил я в термесском погранотряде. Город Термес — это Узбекистан. Вот. А в декабре месяце, к сожалению, мы понесли первую потерю. Мы вместе ходили по этой земле, Мы росы сбивали с травы на заре. Мы звонко смеялись, Без мы шутили, Мы просто друзьями Хорошими были. Сейчас улыбается Солнце лишь мне, а другой вы до вечно Остался в земле. Афганские горы Его приютили И чувства, и мысли Остались в могиле прохождения вашей службы. Что? Сложно, сложно. сложно. В, в общем, да, что? Да. Сложно. Да. Спасибо. Да, сложно было все. От начала и до конца. Объясняю почему. Э -э условия, в которых мы жили дома, это были свои решения, свои постановки задач, свои способы решения этих задач. И вот представьте себе, после этого всего я попадаю. Лечь, встать. Приказываю выступить. Делать то. Я хочу это. Нет, делать это, а не то, что ты хочешь. И вот когда ты попадаешь в такую ситуацию, это полная противоположность твоим бывшим действиям. Это очень тяжело. Это тяжело психологически. Это тяжело прежде всего физически.